Хороводные песни якутов один из самых активно бытующих жанров современного фольклора. На якутском языке имеют 3 термина. По-якутски они называются «ынкү». Наверное, это был общеякутский термин, хотя где-то в 50-е, 60-е годы он уступил современному значению термина «ынкү» как сценические танцы. Второй термин, этот термин бытовал только в вилюйской региональной традиции, он назывался «джохар». И по структурному своему содержанию и по семантике этот термин похож к бурятскому термину такого же жанра «йохар». Возможно, это можно объяснить тем, что якуты и буряты являются прямыми потомками Ючкуркан. Возможно, этот термин именно был связан с тем периодом, когда предки якутов Ючкурканы жили при Байкале. Третий термин образовался где-то в 50-е, даже, можно сказать, в 60-е годы. Этот современный термин «асохай». Он образовался из рефрена. Раньше в архивных документах писали, что танец или наш этот жанр не называется асохай. Это рефрен, то есть «охокайдыр охокай», то есть это вступление или там повторяющиеся, можно сказать, непонятные сейчас современному носителю якутского языка слова, но, возможно, они образовались для того, чтобы стать рефреном наших хороводных песен. На русском языке впервые текст хороводных песен якутов записал в 1844-45 годах Александр Федорович Ментендорф. Он назвал эти песни «Хоровая хороводная песня». Далее советские и исследователи постсоветского периода ввели термин, например, «круговые танцы», «песни круговых танцев». Но, несмотря на это, хороводные песни якутов привлекают интерес исследователей, и на современном этапе были исследованы танцевальные движения этнохореографами, мелодическое построение, это этномузыковедами, и лексика хороводных песен, это филологами. Далее есть исследования в исторической науке Натальи Анатольевны Стручковой о движениях хороводных песен. Можно сказать, что этот жанр не только активно бытует на современном этапе у якутов, да, но и он сохранил элементы синкретизма до сих пор. Синкретизм – это тот период, когда все виды искусства или культуры были не расчленены и не разделены. Синкретизм имеет 3 элемента. Первый элемент – это мимика или движение. Так, хороводные песни якутов асохай танцуют, то есть имеют танцевальное движение. И люди берутся за руки, и в танцевальном движении они двигаются по кругу солнца. То есть круг обозначает поклонение древних якутов с культу солнца. И второй элемент – это мелодия. То есть синкретизм имеет элемент мелодии, и хороводные песни якутов тоже имеют свою мелодию. Структура текстов хороводных песен указывает на то, что одна строка асохая – это тюркский семисложник. То есть в одной строке содержится 7 слогов. Такое явление характерно у всех тюркоязычных народов. Но при пении, при запеве и при повторе этот тюркский семисложник поется на 8 музыкальных слогов. Например, «Огуакай-дыр огуакай» – это 7 слогов, то есть тюркский семисложник, а поется он «Огуакай-дыр огуакай», прибавляется 8-й музыкальный слог. Далее мелодия или мотив хороводных песен зависит от импровизации запевала. Запевала может сделать сильный удар на любом слоге этого
тюркского семисложника. Если он сделает сильный удар во втором слоге, то получится мотив «Аху-кай-ды-раху-акай». А если он сделает сильный слог на третьем слоге, «Аху-акай-ды-раху-акай», получится такой мотив, уже другой вариант мотива. А если он сделает сильный удар на первом слоге, тоже получится другой вариант. Значит, мелодия или мотив хороводных песен якутов Асохай имеет 8 поется на 8 музыкальных слогов и имеет свои варианты. В вилюйской региональной традиции Асохай поется в 2 стилях. То есть начальная зачинная часть поется в стиле джерити. То есть вот так медленно, протяжном стиле, в стиле джерити начинается Асохай вилюйской региональной традиции. И вторая часть, основная часть и третья заключительная части, они поются в стиле дегарян. То есть ритмично, в темпе, в стиле дегарян. И другие региональные традиции, например, приленская региональная традиция, татинская или там еще другая, солданская, они поются тоже в стиле дегарян. И алёкминская, третья региональная традиция, которая имеет только рефрен, то есть нет там слов, нет воспеваний. Эта традиция основана только на мелодических вариантах, то поется тоже в стиле дегарян. Интересным является тот факт, что якутские хороводные песни Асохай, они сохранили и основу синкретизма, то есть хоровое начало. У нас главным и в период синкретизма главной фигурой был запевала. И у нас главной фигурой являются тоже запевалы. По-якутски это инкюхюттер, инкюхтылын-тахаратчылар, а на современном этапе их называют гокайчиттар. Но это точно запевалы, это не поэты-сказители, как некоторые сейчас пытаются утверждать. Поэты — это совсем другие люди, а сказители — это носители эпических традиций. Поэтому носители фольклорных традиций, именно хороводных песен якутов, они должны называться запевалами. Третий элемент синкретизма — это поэзия. То есть хороводные песни якутов владеют очень красивой, мелодичной, образной, можно сказать, даже поэтикой высшего стиля. Великий непревзойденный запевала Сергей Афанасьевич Зверев, Кылола, он владел вот такой прекрасной поэтикой. Как жанр хороводной песни якутов отличается тем, что структура предложения в хороводных песен якутов, да, в ней преобладает большая эпитетация, то есть большую часть берет эпитетация. Она может состоять до 20, даже больше 20 строк. Меньше там 3-5 строк эпитетов в хороводных песнях даже и не встречается. Потом идет основной объект воспевания, то есть это можно грамматически выразить или синтаксически выразить как подлежащий, потом уже где-то 2-3 слова, это уже сказуемые. Значит, в структуре предложения хороводных песен якутов в Асохе основную большую роль играет вот эпитетация. Она очень сложная, даже арки сложная. И современные запевалы постепенно утратили эту традицию. И, конечно, в этом плане тексты и поэтика Сергея Афанасьевича Зверева являются только примером. И я, конечно, была свидетелем тех времен. Я сама родом из Сунтарского луза, где активно бытовал джохар. И я слушала некоторых прекрасных запевал Сунтарского луза во время знаменитых сунтарских эсэхов. И наши запевалы, наши носители фольклорных традиций всегда говорили: молодежь запеванию Асохая должна учиться во время эсэха на тюхельге.
Например, там очень много таких наслоенных эпитетов. Это джапталловый эпитет, то есть это очень сложные такие вот ступенчатые эпитеты, которые воспевались по принципу от общего к частному. Там очень много сравнений. О сравнениях, об образном видении мира говорил академик Окладников, Алексей Павлович Окладников. Он говорил, что сравнивать грозовую тучу с распластанной шкурой медведя – это особое видение. Его надо беречь. Таким образом, хороводные песни якутов Асохай, активно бытуя на современном этапе, сохранили не только 3 элемента синкретизма, вот мимику, движение, мелодию, поэзию, но и сохранили они древний мелодический ритм, квантитативный ритм, который был характерен только для эпохи синкретизма. Он еще пока не переходит на акцентный ритм, который сейчас вот активно применяется, да. И, например, носители академических пений, академического пения, эстрадного пения, они поют в акцентном ритме. А именно вот Асохай, Тоюк, Тамалгыс, они не признают никаких размеров, там нет нотной системы, там совсем другой ритм. Этот ритм называется квантитативный, один из древних ритмов. На сегодня, можно сказать, Асохай привлекает молодежь. Но молодежь, конечно, молодежь тянется к Асохаю, чтобы вот ритмично танцевать или там как-то вот во время сеха приобщиться к традиции. Но молодежи надо понять, что им нужно перенять всю ту прекрасную традицию сохранения хороводных песен, поэзию, мелодию, движение. Даже движения у нас отличаются. Например, носители вилюйской региональной традиции на одну строку или на одну музыкальную фазу, гокай-дырогокай, да, они делают 2 шага. А носители приленской региональной традиции на одну музыкальную фазу или на одну строку, они делают 4 шага. У них совсем другая пластика, совсем другие движения рук. И носители алекминской традиции тоже другие движения. Вот это надо нам все еще изучать в сравнительно-сопоставительном плане, возрождать приленскую региональную традицию, алекминскую традицию. Пусть будут возрождаться и другие традиции, например, приленская региональная традиция и алекминская. Если они будут возрождены, мы будем иметь не только вилюйскую, и все 3 региональные традиции, которые сами по себе очень своеобразны и разнообразны.